Всем привет! Посмотрите, 6 марта, а у нас метель. Как валит снег. Он валит, слушайте, класс. Подожди, котенок. Белым-белом. Хорошо. Так, резко переходим сюда. И что Ангелуша нам хочет показать? Давай, принцесса в голубом. Нет, иди сюда. Сюда идти? Я думала, ты хочешь мне показать. Мама, иди поближе. Так все, зачем поближе? Ты же не будешь видна. Вот какой у нее красивый шарик. Смотрите, как он может. Сюда нажимаете на кнопочку, он может так, так и так. Так, и вот так. Всё. Все. Так, вот эта вот курочка. Я ее сейчас засаливаю. Оставляю до завтра ее, чтобы она хорошо просолилась. Мне мало было соли. Здесь соль, куркума и чеснок. Вот она у меня будет просаливаться сегодня сутки. Вот ее сейчас в пищевую пленку замотаю. А завтра я ее опять паприкой осыплю. Это смою, паприкой осыплю и повешу сушиться. И получится вяленькое у меня с корочки филе. Очень вкусненько выходит. Будет, конечно, дня 2 сохнуть. Но можно уже через суточки. Ага, кусь. Кусь или не кусь? Сейчас вам еще покажу кое-что. Я себе купила вот такие вот картины. Собиралась их повесить до 8 марта, но не повешу. Была Наоми, спросила, чтобы стеночку не пробивать. Такие штучки я видела в квартирном вопросе. Налепливаешь на них, а потом на стену. И картины, фотографии можно вешать. В Оме у нас нету. Настройки не знаю, есть, нету. Будем искать, как в фильме. Да, Ангелок? Будем искать? Будем искать. Красивые картины. И вот такой супчик вкусный я сварила на обед. С гречечки. Не знаю, как он будет сочетаться. Макароны с котлетами и суп с гречки. Но, надеюсь, будет очень вкусно. Припудрилась? Принцесса. Сегодня у нас Ангелуша принцесса в голубом. Покажись, как ты собралась. Главное, посмотрите, как девочка. Образ бросала. А? Покажи свою шикарную сумочку, ты приготовилась. Все, собралась. Я сегодня буду принцесса в голубом. А завтра буду в желтом. Завтра будешь желтое платье искать? Угу. А сумочка у нас тоже, кстати, есть желтая. С цыпленочком, да? Покупали мы с тобой в Одессе, помнишь? Я не помню. Не помнишь на цепочке? Ой, не с цыпленком, с этим игра есть такая. Цыплят сбиваешь. Ай. Как его я забыла. И надо. Знаете, что делает? Все, модняшка. А покажи свои золото-бриллианты. Покажи свою шкатулочку с колечками. Ой, золото-бриллианты, давай сюда. Килошина золото-бриллианты, колечки. Если я хочу какая-то... Я хочу... А где твоя самая красивая, которую мы в России покупали? А, ты его потирала, Ангелина. Ты бриллиант, ты изумруд потирала. А,
Сердечко? А, точно. Где-то я покажу. Вот какой у нее. У нее было таких 3 колечка. Она потирала. Зелененькое, синенькое было и красненькое, да? А ты, Машка, растирашка, растирала. Подарила кому-то, не знаю, кому-то подарила. Ой, и это тебе тоже зелененькая. Красотень моя. Неземная. Смотрите, сколько у нее всего. Вот какие у нее колечки интересненькие. Котики. Это сердечко. Это не сердечко. Рыбка. А что это? Я не знаю. Очень много было. Это с Турции. У меня было вот Так было много и так мало стало. Слушай, а куда ты это все подевала? Тебе же было очень много. Я никуда их Это нам попадалось в кукурузных палочках. Это мы на море такую красоту покупали, когда она маленькая была. 4 набора было таких, осталось 2. Все. Собирай свои золото-бриллианты на место. А, видали сколько? Ой, ты так не крути, просто так вот подержи, я сниму. Вот, золото-бриллианты у нас. Это еще не все она одела, да, лиса? Ну что, у нас уже вечер, я умылась, голову помыла, уложила, красилась. Цвет такой, кстати, прикольный стал. Интересненький такой цветик. Собиралась сегодня еще сходить в магазин поснимать, но не пошла. Так как вы уже видели, там была метель. Нас сегодня заметает. Между прочим, очень сильно у нас холодно. Немножко еще сказали, холодно побудет, и к нам придет весна. Нам обещали это похолодание. Так что вот так. Если вам понравилось, ставьте мне лайки. Или дизлайки, что вам больше нравится. Все, всем пока-пока.